Я не очень близко, но я знал Александра Лаврентьевича, он приезжал всегда на конференции, на встречи, приемные дни. Мы бывали несколько раз дома у них, с братьями заезжали, в Орденской церкви бывали. И я думаю, если бы что сегодня здесь все те, кто каким-то образом хотя бы раз в жизни с ним встречался, беседовал, может быть, виделись. И каждый мог бы что-нибудь сказать, потому что все мы оставляем какое-то впечатление. Но я хочу сегодня вместе с вами обратить внимание, что мы живые, а для нас живых почему важно бывать на похоронах, почему важно проходить, чтобы разделить скорбь, чтобы поддержать и ободрить тех, кому еще предстоит дорога. Потому что в седьмой главе книги, книги Экклезиаста Экклезиаст писал, что лучше ходить в дом плача об умершем, нежели на пир, в дом пира. И почему? Простая такая вещь. И вот такой конец всякого человека. И живой приложит это к своему сердцу. Соломон понимал, что такой конец всякого человека. Я думаю, где как не на похоронах мы учимся думать о будущем. Так же, друзья? Да. Мы учимся думать о будущем. Мы думаем, что скажут о нас люди, когда нас не станет. Мы думаем, что скажет Бог о нас, когда мы с Ним встретимся. Мы сегодня что-то прикладываем к своему сердцу. Я хочу, друзья, оставить нам всем и это было, будет и свидетельством за нашего брата. Книга притчи 15 глава, 24 -го стих. Путь жизни мудрого вверх, чтобы уклониться от преисподней внизу. Интересно, друзья, что человек, который назван мудрым, он мудрым в этой земной жизни. На табличках могильных стоят даты. Дата рождения и дата смерти. Мы были в Норвегии и так гуляли до сих пор кладбище. Красивое, ухоженное. И я когда обратил внимание на даты, там еще 17 век, 18 век. Очень давно жили люди. Они пришли. И они ушли. И вот для тех, которые на земле, для тех, которые здесь, в этом 24 стихе мы читаем, что человек вот эту часть может поступать мудро. Потому что есть две стороны. Путь жизни мудрого вверх. Есть вверх и есть вниз дорога. И та невидима, и та невидима. И в ту нужно верить, и в ту нужно верить, пока ты на Земле. Люди многие привыкли жить ощущениями и впечатлениями земной жизни. И ищут в себе всего хорошего, желают друг другу всего хорошего здесь, на Земле. Я сегодня утром отправлял смс брату нашему одному поздравление с Днем рождения. И когда я отправил, я, знаете, подумал, что в основном все мои пожелания касались его земной жизни. Но мы так привыкли. Друзья, но в этом стихе мы читаем, что есть вверх и есть низ. И путь жизни мудрого туда, в невидимый мир, вверх, мы подразумеваем, мы понимаем, что это не в ад. Потому что вверху, на небесах, Бог. Люди молятся и говорят, Отче наш, сущий где? На небесах. на небесах. А небеса вверху. Путь жизни мудрого вверх. К Богу. Чтобы уклониться от другого места, которое названо происходнее внизу. От происходней внизу очень многие люди не верят, что там есть выше всех облаков, что там в невидимом мире, который окружает нас, существует Бог. И многие люди не верят, что существует невидимый мир, который назван адом, происходит.

Сильный скорбян нам подняться вверх. И брат не уклонился. Брат ни разу не сказал, я брошу. Ни разу не сказал, оставлю этот путь. Он нес, сколько Господь возложил на него. И мы сегодня собрались сюда, чтобы обратить внимание, что это очень хороший урок нам вспомнить каждому проходящему эту земную жизнь. Что путь мудрого вверх, а нужна цель. И эта цель у апостола Павла была Христос. Он говорил, для него я всего отказался. Все почитаю за ссор, чтобы приобрести Христа. В послании к евреям мы читаем, что принадлежащие поприще мы сможем проходить только тогда, когда взираем на начальника и совершителя веры. Александр Лаврентьевич знал начальника и совершителя веры. Он знал, кому нести молитву. Он знал, о ком проповедовать. Он знал, кого любить, он знал, кому посвятить свою жизнь, путь мудрого вверх, чтобы уклониться от преисподней внизу. Если сегодня кто-то не идет вверх, если сегодня кого-то не интересует Христос, спасение, вечность, друзья, не забудьте, второй путь только вниз. И посланник евреям написано, человекам положено однажды умереть, а потом суд. И это не только женщинам положено умереть. Умирать будут мужчины. Умирают мужчины. Положено умереть не только старикам, но и молодым. И молодых много умирает. Я недавно посетил кладбище от могилки родителей моей жены. И я посмотрел, сколько молодых. Их больше, чем пожилых на кладбищах. Поэтому сегодня должны думать, куда мы мудро поступаем. Путь мудро вверх чтобы уклониться от происходней внизу. И мы благодарны сегодня Богу, что перед нами брат мудрый, который выбрал мудрый путь и по ступеням скорбей поднимался, поднимался и поднимался, имея цель встречи с Господом. И сегодня он с Ним. И сегодня он там. И сегодня, как написано, увидим его, как Он есть. Сегодня произошла эта встреча. Мы скорбим, а Он радуется. Друзья, дорогие, но скорбим до времени. Придет время, живые изменятся, мертвые воскреснут, живые преобразятся, а мертвые воскреснут. И вместе будем восхищены на встречу с Господом. Это наша надежда, это смысл нашей жизни. Это дает нам терпение в скорбях, надежду, когда мы несем скорби в этой жизни. Пусть Бог сегодня будет утешением тем, кто живет ради Господа в скорбях. Пусть сегодня Дух Святой не дает покоя грешникам, которые идут в ад, которые знают, что идут туда вместо готовной дьяволу и ангелам его. Пусть сегодня будет утешение, надежда тем, кто еще жил. Потому что у живых есть надежда. Можно еще покаяться. Можно примириться с Богом, пока ты на земле. Пока ты с ним не встретился. Можно еще узнать дорогу собрания. Можно еще узнать красоту Слова Божьего можно еще узнать красоту молитвы. Друзья, пока мы живы, спешите разобраться, мудрые вы или нет. И изберите путь мудрого, путь мудрого вверх, чтобы уклониться от преисподней внизу. Аминь.